Северный Анхис. Мои часы остановили бег. Мне маятника звук не режет слух. Короткий миг перерастает в век. Кружится снег и тополиный пух. В Гипербореи все бело вокруг. Умчался на Элладу Аполлон. И замер свет, и застывает звук. Окончен пир, прервалась связь времен. Недвижность оттеняет крик ворон. Ушли Эрата, Клио, с Терпсихорой Урания. Лишь Клота нить придет в скрипучем кресле и глядит с укором в ту пустоту, где некогда Эрот резвился над столом в угоду Мойрам. И ты ушла прелестницей Кипридой. Куда? Бог весть, какой-нибудь Арес тебя прельстит. Лишь только щит, пробитый тобой или отпрыском твоим, остался здесь, подаренный Латонной или Фетидой, не помню. Не пасу стада давно, мне 100 веков, устал мой дух. Забыт алтарь, его огонь потух. Твой легкий след растаял без следа. Кружится снег и тополины. Афродита. Все состоит из мелочей. Но ты вернулась, Афродита, на час, на миг, и век забытый очнулся в памяти моей. И в этот час, и в этот день твоей исполнен красотою, я вновь ожил, и мы с тобою одну отбрасываем тень. Нездешний блеск твоих очей капризен и игрив со мною. Короткий миг, а остальное все состоит из мелочей. Афине. Мне было радостно тогда, когда травил под крышей гнезда ос. Они кружили и падали. Потом ежей кормил, их 5. И по соседству жили они со мной, и часто приходили, как по часам всегда, и мы дружили. Я их кормил, и рядом пиво пил, или вино, как водится в деревне, и по усам текло, обычай древний, чтоб по усам, как водится у нас. И здесь, и там Эдем, или Парнас, неважно, тут и ангел, и сова, все носятся заметно едва в преддверии ночи, ухают, поют, свистят, короче, спать мне не дают. Мы выпили с Афиной по стакану у алтаря прекрасной Афродиты. Ты-то зря, оставь ее, иди ты, проспись, дружок, пора, ведь завтра рано вставать тебе и вновь кормить ежей. До встречи, друг. А тут алло, не пей. Икар. Растаял снег, растаял лед, непонимание казалось, и мой прорыв, и мой полет казался вечным. Оставалось забыть и прошлый снег и лед, забыть и выше к солнцу, к свету, в последний раз, в последний год, одним стремлением согретый, лететь и видеть небосвод. Ошибка, бред, уже не тот полет. И крылья облетают, воск плавится, на солнце тает. И вот закончен мой полет.
Сильфида. Сильфида, ты доброго бога, веселого бога, дитя. Твоя над землей дорога, ты счастлива, вечно летя. Ты песня дороги и ветра, Павана, Психея, душа Ионы. Века, километры ты вновь облетаешь, спеша поймать тебя. Что за насилие? Кто смеет, кто сможет к тебе явиться, связать твои крылья? Своей подчиняя судьбе, они проступают на фото. Шум ветра, пространство и свет, и крыльев твоих позолота. Вот твой акварельный портрет. На огару пришел лишь пустота. Народу тьма, но площадь пустовала. Меня схватили, кажется, и та, что долго охраняла, долго ждала, моя монада, даймон, демон, суть, преподнесла цикуту. Не забудь и спей, Сократ, проснись. Когда-нибудь они поймут, и все начнут сначала. Все то, что ты пытался в них вдохнуть им рано. Дети, я, как ты, устала, иди домой, пора. И, Боже мой, и, Боже наш, и, Боже мы, как мало понять дано. И сколько нужно ждать, пока они поймут, и проиграть эоны лет. Оставим тут конфар, цикуты, пей, пора взлетать. Мы через пару тысяч лет начнем сначала. Верность. Вновь Эрот пролетел надо мною и уселся на ветку сосны. Я ж сидел в гамаке под сосною, вспоминая то Флору, то Хлою в гамаке вдалеке от жены. Хорошо, что Эрот надо мною пролетел, вдруг подумалось мне, а, к примеру, не над женою. Вспоминая и Флору, и Хлою, и Психею с широкой душою, я в душе улыбнулся жене. Минаде. Я рад за вас, прекрасная Минада, что вы опять в безумии пьянящем под звуки флейт, свирелей и тимпанов сражаете вокруг сатиров мелких огнем земной вакхической любви. И с криком «Эвоэ!», обвитые плющом, несетесь тирсом в искрометном танце, я рад. Мне остается только петь в тени лесов, играя на свирели мелодию печальной любви, и вспоминать веселый хоровод безумных нимф, неистовых Минад, и этот нежный взгляд Сиринги. Увы, никто не слышит этой песни, и даже эхо больше не ответит. Не восхитится красотою слога и выбросит в корзину эту песнь, хотя со мной только Аполлон мог состязаться, по словам Мидаса. Я рад за вас, но сохраните часть своей энергии безумной в сердце, дабы ее излить на полотно, на живописи завтра, на улыбку в пьянящем взоре, милая Минада. Музе, замкнувшие уста, держа вино в руке,
смотрящая в меня, зажав стекло бокала и тень в окне, и мысли вдалеке, мы были рядом, но не доставало твоей руки, тепла моей руке. Командировку доживая, на кухне куришь сигарету морозную вечер. Живая душа еще стремится к свету, но остается света мало. И на столе сплошные тени, глоток вина на дне бокала, остаток прошлых наслаждений, и я устал, и ты устал. Лахесис улыбнулась вяло, и то, чего не доставало, не проявилось, замерзало. Антропос нить перерезал, кряхтела клота за спиной, засохший хлеб передо мной, глоток бордо на дне бокала. Поверьте, лишь только начало, и лодки стоят у причала, готовы к отплытью. И вот, как прежде, 17-й год. Но только теперь уж, поверьте, все дело не в жизни и смерти, и даже не в том, что нас ждет. Поверьте, все это пустое, и думать об этом не стоит. Придет долгожданный черед, черед проявлений заката. И вряд ли мы вспомним когда-то, когда мы вернемся сюда, об этом. И что за беда случилась? Какая? Поверьте, ведь нет ни рождения, ни смерти, а лишь на экране игра. И скоро расстаться пора, но новое будет начало. И вновь корабли у причала. Нас только останется мало. Придет долгожданный черед, последний, торжественный год. И мы, наконец-то, поверьте, взлетим над расхлябанной твердью, с цикутой, с улыбкой, с утра, и кончится эта игра. Опять мне снится старый дом, и в нем не догорают свечи, и скрип полов не слышен в нем, и вечен или бесконечен его призыв вернуться в дом. Короткий сон, недолгий путь вне дома, по чужим дорогам с надеждою когда-нибудь вернуться и себя вернуть, все, что осталось за порогом, забыть и чуть передохнуть под небом, над землей, под Богом. Подходит час, в который раз, должно быть, встретимся мы снова, уже вне времени земного, в тот сокровенный добрый час, и я услышу ваше слово, и снова я увижу вас вне времени и вне пространства, вне бытия, лишь постоянство. Он весь во мне, я снова в нем. Закончится эпоха странствий, и мы увидим старый